ответ, Но если вы не будете как бы восполнять нужду другого, то есть давать такую услугу, которая нужна, what you И также вам нужно будет постоянно искать пути, как улучшить да, сервис, как, это, как лучше это делать для людей. Всегда помню, что если вы не помогаете этим людям, они не вернутся к вам второй раз и за этим не купят у вас второй раз. An example of that was when I became manager in Motorola. Motorola sold its products with a 90-day guarantee. Пример вот такой приведу из своей, своего опыта, когда работал в Метроле, когда начинал там работать, продавали продукцию, девяносто дней гарантия была. Not a one year guarantee, but a 90 day. Не один год, 90 дней. And the government requires most of that equipment to be FCC certified every six months

что вся аппаратура, она передавала сигнал. So I came up with a way of providing one-year guarantee. Я ввел в своей работе гарантию один год на продукцию. And then also offered a contract to the purchaser that allowed him to be protected regardless of what happened to his А потом также предлагал контракт покупателю,

Profitable, profitable. И мы как бы сделали это с одной продукцией сначала. Это стало самой прибыльной частью у нас в компании. Но опять-таки, да, возвращаемся. Это помогло людям. Это практически как страховка была, но все по хорошей цене доступно. Это было интересно. Два питання. Two questions. Two questions. One. Чи хотіли ви в житті, хоча б чи була у вас така в житті думка створити свою грейт компані? Друге питання company? І друге питання. А чому фірма Моторола звернула офіційно свою діяльність в Україні? Моторола? Uh, mm, decreased and cancelled absolutely its activity in Ukraine. Okay. Officially. officially. Mm -hmm. Mm -hmm. First question No, I never had a dream for my own company. Except what I'm doing now. Okay. And I don't make any money out of that. У вообще за это денег нравится. Когда я работал в Монтероле, мы работали 80 тысяч человек. У нас были заводы не только в Штатах, но и в других странах. Компания, в принципе, была основана человеком Полом Галвин, основателем. А в то время, когда я начала работать в компании, Боб Галвин, его сын, работали с компанией, оба были очень такие искренние люди они сами тоже действительно жили по этим принципам. Крис Галвин, сын Пола Галвина. Крис сын Боба Галвина. Had Chris work with me for quite a while. Работал со мной тоже какую-то часть времени. But Chris was more interested in ну, Крису уже больше нравилось просто развлечения, так в жизни. he was in the business. больше развлечения интересовали, чем бизнес. He became the chairman after I left Motorola. После того, как я уже ушел из компании Motorola, он стал главой компании. And Motorola just took a И Motorola действительно начал сворачивать свою деятельность. It's starting to come back now. He's not the chairman сейчас он не глава компании уже. Она так сейчас немножко начинает возрождаться. Но почему в Украине они бизнес больше не ведут? Я не знаю деталей. But I know that Motorola looked at it and said, "We cannot afford the tax structure of Ukraine." In other words, we can't, we can't be honest and fulfill what's required. <laughs> Thank you. <laughs> <laughs> well, thank you again. This is, it's been a pleasure to me. Um, I hope somewhere down the road we meet.